Сегодня я приготовлю потрясающе вкусный белковый пирог без муки и духовки. Это супер простой, полезный и невероятно вкусный рецепт. Для начала берем баночку красной консервированной фасоли, сливаем жидкость и обязательно промываем ее холодной водой. Даем воде полностью стечь. Пока фасоль подсыхает, займемся основой. В глубокую стеклянную миску вбиваем 4 куриных яйца. Добавляем соль по вкусу, сушеный чеснок для особого аромата, немного черного перца и нашу секретную специю куркуму. Она не только полезна, но и придаст пирогу потрясающий золотистый цвет. Теперь берем венчик и хорошенько все взбиваем до полной однородности. Дальше нам понадобится свежая зелень. Берите абсолютно любую, какую вы любите или какая есть в холодильнике. Сюда же высыпаем нашу подготовленную красную фасоль. Аккуратно перемешиваем все ложкой, чтобы ингредиенты соединились. Ставим сковороду на плиту и хорошо разогреваем. Добавляем небольшой кусочек сливочного масла, оно придаст блюду нежный сливочный вкус. И сразу же выкладываем на дно нарезанный толстыми кольцами красный помидор. Обратите внимание, переворачивать томаты не нужно. Теперь аккуратно, с помощью лопатки, выкладываем сверху на помидоры нашу яично-фасолевую смесь. Равномерно разравниваем ее по всей поверхности, чтобы фасоль распределилась одинаково. Накрываем сковороду крышкой, убавляем огонь на самый-самый минимум и оставляем томиться. Пока основа пирога готовится, быстренько подготовим начинку. Открываем баночку консервированного тунца. У меня тунец в собственном соку. Полностью сливаем из него жидкость. Если кусочки рыбы крупные, просто слегка измельчаем их вилкой прямо в тарелке. Кстати, для этого рецепта отлично подойдет и готовый салатный тунец. Параллельно натираем на крупной терке сыр сулугуни. Но если его нет, смело берите любой твердый сыр, который хорошо плавится. Добавляем натертый сыр к тунцу и хорошенько перемешиваем их вместе. Наша яичная смесь сверху уже стала матовой и почти приготовилась. Равномерно выкладываем получившуюся начинку поверх яичной смеси. Снова накрываем сковороду крышкой и ждем буквально несколько минут, пока сыр полностью расплавится. Наш ленивый пирог получился потрясающе сочным, нежным и очень сытным. Это идеальная альтернатива привычным омлетам и отличный вариант для быстрого ужина. Обязательно попробуйте приготовить, делитесь вашим мнением в комментариях и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые простые и вкусные рецепты.